Всем привет, дорогие друзья! Вы на канале Каминдом. Меня зовут Масис, я ведущий этого канала. Мы находимся в Щелковском районе, и сегодня нас ждет обзор камина фена от польского производителя Kratky. В данном обзоре будет печь-камин Kratky Tor 8. Kratky Tor 8 выпускается в двух вариациях футировки – с черной и белой футировки. А теперь давайте приступим к монтажу, а после затопим печь и поговорим о ней. Итак, друзья, камин установлен и готов к работе, но давайте поговорим о визуальной составляющей. Камин Kratky Tor исполнен, во-первых, он предназначен для установки пристенным образом в угол и, как вы видите на данном объекте, ромбиком. Имеет прежде всего уникальный дизайн. Именно благодаря такому исполнению вы получаете полноценный обзор практически из любой точки вашего помещения. И хотел бы обратить еще ваше внимание, что наверное, Kratky первый, кто придумал камин именно такой геометрической формы, выполненный в два стекла с боковым открыванием. Ну, давайте заглянем в технические характеристики. Высота 1308 мм, ширина и глубина печи одинаковая, составляет 452 мм. Вес печи 147 кг, КПД 78%, номинальная мощность камина 8 кВт. Итак, давайте заглянем внутрь и посмотрим, как тут все устроено. Первое. Начнем, пожалуй, с двери. Г-образная дверца, выполненная в два стекла с нанесением принта. Размер, кстати, по стеклу 429 мм в ширину и 711 в высоту. Двигаемся дальше. Топочная камера. Соответственно, начнем с колосника. Качественный чугунный колосник. Кстати, небольшая справка. Компания Kratky в переводе с польского означает решетка. Собственно говоря, компания Kratky в 1998 году, когда начинала свое существование, она начинала заниматься изготовлением чугунных решеток. В дальнейшем, точнее на сегодняшний день компания Kratky это уже известный мировой бренд и является лидером по производству и продаже отопительных устройств во всей Европе. В мире я не могу сказать первый или нет, но она имеет большие объемы во всем мировом масштабе. Двигаемся дальше. Топочная камера футирована специальной запатентованной технологией, называется Thermatec. Это керамический сплав, который имеет две задачи. Первая – защитить контакт металла от огня, то есть всю нагрузку берет футировка на себя. И второе – это теплоаккумулятор, поэтому он будет служить как материал, который будет вбирать в себя температуру, энергию, а в дальнейшем она будет излучать, и будет сконцентрирована более высокая температура в топочной камере, что скажется на высоком КПД. Двигаемся дальше, друзья. На задней стенке нашей футировки вы сможете увидеть отверстие. Это вторичный дожиг. Для тех, кто у нас на канале впервые, расскажу о предназначении вторичного дожига. В процессе горения дымовые газы поднимаются в верхние слои топочной камеры. Параллельно с этим через эти отверстия подается кислород. В результате происходит дожиг газов, и как следствие повышается КПД горения и уменьшается выброс вредных веществ в атмосферу. Именно поэтому все камины и каминные топки от компании Kratky имеют сертификацию ЭКО. Это означает, что данное отопительное устройство соответствует всем нормам по экологии и выбросу вредных веществ в атмосферу. Кстати, небольшая справка. Вторичный дожиг был придуман и разработан французским промышленником Жаном Батистом Годином еще в 19 веке. В верхней части нашего камина фена вы можете видеть направляющую. Это опция подачи воздуха на чистое стекло. В процессе горения прогретый воздух будет обдуваться через эти щели и подаваться на наше стекло. Тем самым будет отсекать контакт пламени с нашим стеклом. Как следствие, мы минимизируем процесс по покрыванию сажей на всю высоту нашей дверцы. Но посмотрим во время горения, насколько эффективно будет работать опция «Чистое стекло». Если у камина есть опция «Чистое стекло», друзья, это еще не значит, что стекла будут оставаться чистыми на всех этапах горения. Дело в том, что эта опция минимизирует этот процесс, то есть
предотвращает и минимизирует копоть на наших стеклах. Но со временем все равно копоть будет. Ну и в принципе мы в сегодняшнем обзоре проверим, насколько эффективно будет работать эта опция в данном камине. Камин краткий Тор-8 является камином колосникового типа горения. Соответственно, воздух, который будет потребляться для горения, будет подаваться через наш колосник. Способ получения тепла от данного камина конвекционный. Собственно говоря, когда камин выйдет на рабочую температуру и прогреется, холодный воздух будет пронизывать наш корпус снизу, подниматься через задние стенки и выдуваться через данные щелевидные отверстия. Таким образом, наше помещение и наш дом будет прогреваться и поддерживаться в тепле. О чем еще вам следует знать, если вы рассматриваете данный камин к покупке? Итак, у данного камина есть два способа подключения дымохода. Как вы видите на данном объекте, это подключение верхнее. Также у него есть сменный патрубок, который находится на задней стенке. На любой из задних стенок, кстати, обращу ваше внимание. Поэтому вы сможете смело подключить его назад. И в таком случае камин превратится в компактное отопительное устройство, где не будет ничего не видно, кроме нашей дверцы со стеклом и корпусом. Можно сказать, что вы получили холодильник. Но я, конечно, это утрирую. Но визуально это будет такое ощущение вызывать, как будто у вас винный холодильник находится в доме. Но он не винный холодильник, а отопительный прибор. Ну, а мягкой подводкой к нашему розжигу будет описание нашей двери. Я хотел заострить ваше внимание, на самом деле, на ориентацию нашего стекла. Оно вертикально вытянутое. Это позволит нам увидеть пламя, как я уже ранее говорил, от самого низа до верхних слоев. Это намного больше вам обзора и полноценной картины вам даст, чем срезанная картинка у широких каминов. Ну что ж, давайте приступать к розжигу. Друзья, вот наш камин разгорелся до рабочей температуры. Но вы спросите, а где же регулировка? Дело в том, что у кратки Тор-8 регулировка спрятана в нижней части. Здесь стоит механизм клик-клак. Можно сказать, что это спрятанный дровник, но сюда дрова не рекомендуется ставить на хранение. Максимум вы можете поставить, чтобы они просушились. Итак, наша регулировка спрятана за этой дверцей. Здесь одна регулировка интуитивно простая. Больше-меньше. Я сейчас перевел в меньше, и вы можете увидеть, как быстро пламя меняет свою и интенсивность, и объем. Это режим длительного горения. В данном режиме наши стекла закоптятся прям, наверное, на процентов 90. В данном режиме камин эксплуатируется только для того, чтобы извлечь максимальное КПД, максимальное тепло и поддержать вообще тепло в доме. В таком режиме одна закладка дров прогорит где-то за часов 6, максимум 8. Но лучше поймать какой-то номинальный режим, когда у нас и не интенсивное горение, но и не длительное, что-то среднее. В данном режиме вы получите и оптимальный обогрев, и неплохую картинку. Что же еще у нас спрятано под, собственно говоря, под самим камином за этой дверцей? Здесь находится патрубок притока воздуха извне диаметром 125 мм. На случай, если вы захотите подключить и подвести воздух из смежного помещения либо с улицы, подводить сюда. Если это за стенкой, соответственно, на задней стенке точно такое же отверстие есть, чтобы подвести незаметно. Давайте-ка пока что дверцу оставим открытой, потому что мы хотим посмотреть, как ведет себя пламя в различных режимах. Давайте снова вернемся в режим интенсивного горения. И вот здесь самое интересное – это футировка. Она была у нас белого цвета, но вся полностью покрылась сажей. Со временем, когда стабилизируется температура в топочной камере, сажа, конечно же, разрушится, но не полностью. Это, наверное, один из небольших минусов каминов с белой футировкой, потому что футировка процентов на 30 будет белая, на остальные 70 или 60 останется в таком черном цвете, или в копоти. В принципе, мы убедились в том, что камин регулируется очень неплохо. Одна регулировка, которая очень быстро меняет и скорость горения, и подачу кислорода. В полностью закрытом положении. Я еще раз перевел, чтобы посмотреть, что у нас происходит. До конца мы не держали это положение, чтобы поменьше стекла наши коптились. Но в качестве эксперимента давайте посмотрим, как у нас будет гореть пламя. У нас подача на колосник минимизировалась. У нас в основном работает вторичный дожиг и
подача воздуха через направляющие. Можно, в принципе, увидеть, как контакт огня со стеклом минимизируется за счет горячего прогретого воздуха, который через эти направляющие выдувается. Камин горит неплохо, красиво, но один нюанс. Вот фронтальная часть, она абсолютно чистая, я про стекло. Боковая, она чуть больше подверглась, я не знаю, покрытию сажи. Это, наверное, особенность работы, либо просто мы перетрудились с длительным горением. Но чтобы наше стекло очистилось, достаточно перевести в номинальный режим, заложить как можно больше дров на нашу угольную подушку и подождать где-то минут 30. По мере прогорания дров и как только наши дрова будут опускаться вниз в виде угольной подушки уже следующей порции, наше стекло точно так же равномерно должно будет очищаться. Точно так же должно происходить и с футировкой, но ни одно устройство не работает так идеально, как его, я не знаю, позиционирует сам производитель. Поэтому есть у всех свои минусы. У данного камина на самом деле все прекрасно. И я бы выделил только два небольших минуса. Это опция чистое стекло, не совсем идеально может работать. И второе, я уже забыл, что я второе. И футировка, собственно говоря, футировка. Поэтому, если у вас будет возможность заказать отопительное устройство с черной футировкой, закажите сразу с ней, чтобы не коптить черное. Когда камин работает, и вы хотите открыть дверцу и заложить сюда дрова, резко это делать не стоит, потому что пламя может вырваться. Вот я сейчас покажу. Мы немножко расслабляем. Сейчас. Вот я приоткрыл. Вот в таком положении немножко держу, чтобы стабилизировалась интенсивность горения. И потом уже не резко, медленно открываем, потому что при такой геометрии камина языки пламени и вместе там с искрами, с пеплом могут вырваться. Вот. Это абсолютно небезопасно, поэтому это нужно делать вот плавно. Да, как только открыли, жар здесь неимоверный, прям очень жарко. Да, это вот как раз заслуга стекла. Это стеклокерамика, которая отражает 70% практически теплового жара, обратно отражает в топочную камеру. Именно благодаря этому горение более чистое и эффективность горения выше. Поэтому у камина 78% КПД. И вот закладывать дрова, как я, не надо, потому что это небезопасно. Лучше купите перчатку, рукавичку. Можно кулинарную. Вот. Это будет максимально безопасно. Ну и, собственно говоря, заложили. И закрывать уже можно гораздо быстрее, чем мы открывали. Вот. А для того, чтобы уже поймать идеальную картинку, вы можете регулировкой найти, я не знаю, золотую середину, чтобы не сильно интенсивно горело, потому что слишком жарко. В принципе, по моему лицу можно уже понять, что здесь находиться невозможно. Вот, выставили какой-то режим и закрыли. А теперь приступим к температурным измерениям. Давайте посмотрим прежде всего, какая температура верхней плиты. 160 градусов. В принципе, неплохой нагрев. До этого мы все вот в интенсиве до этой температуры довели. Проверим температуру задней стенки прямо на уровне топочной камеры. Значит, стенка А, будем так ее называть, 52 градуса. И вторая стенка 56 градусов. В принципе, нагрев абсолютно приемлемый. Можно сказать, что мы на безопасном расстоянии и от деревянных конструкций для такого нагрева, и для термоизоляции, которую мы закрепили на задней стенке. И давайте посмотрим температуру термоизоляции. Так, и самая нагретая точка, это у нас получается 57 градусов. Ну, то есть
Тоже что-то нейтральное, потому что я вот спокойно рукой провожу. Это не горячо. Ну, то есть теплее, конечно. Ну, очень тепло, но спокойно можно дотрагиваться. Соответственно, у нас все это обезопасено. Нагреваться и гореть абсолютно нечему. Давайте посмотрим температуру. Так, только камин чуть поинтенсивнее переведу. Посмотрим температуру ручки. Ручка 65 градусов, то есть до нее можно дотрагиваться. Но, к слову о ручке, она именно имеет рифленую поверхность и внутри пустота. Благодаря этому ручка у нас продувается, проветривается и не успевает нагреваться. То есть ручка полая. Давайте откроем. Как горячо. Так. Давайте посмотрим температуру корпуса камина. 230 градусов это температура вот по данной площадке. Нижней части еще давайте замерим. 197 градусов. Трубу, к сожалению, я не смогу замерить, потому что она блестящая. Это пирометр не сможет зафиксировать, лучи будут отражаться. И давайте, интереса ради, зафиксируем температуру основания. Основание 32 градуса. В принципе, камин устроен настолько, можно сказать, что продуманно и грамотно, что у нас высокому нагреву подвергается только фронтальные части обе, верхняя плита. Задние стенки практически остаются холодными, не сильно греются. Это нам позволяет максимально близко пододвигаться, насколько это возможно, пододвигаться к нашим стенкам, но при этом нужно соблюдать обязательно требования по пожарной безопасности. Без них никуда, потому что безопасность на первом месте. А уж на втором месте красота горения и эргономичный внешний вид там, или расположение. Как итог, друзья, краткий Тор 8 – отличное решение для вашего загородного дома за свою цену, за свой функционал и, самое главное, за свой дизайн. Взвесив все его плюсы и минусы, я с уверенностью могу сказать, что краткий Тор 8 – это хорошее отопительное устройство. Поэтому мне будет не стыдно рекомендовать его потребителям, зная его нюансы. Я имею в виду это стекло, которое может закоптиться либо очиститься, это небольшой размер дров и футировка белого цвета, которая может попачкаться. А все остальные показатели, критерии, я имею в виду отопительные характеристики, КПД, длительное горение, внешний классный дизайн, шелкография, 2 стекла, классный обзор. В общем, плюсов гораздо больше, чем есть минусы. Поэтому рассматривайте данное отопительное устройство для приобретения. А на этом, друзья, наш обзор подошел к концу. Если у вас остались вопросы, пишите их в комментариях, мы обязательно на них ответим. А также ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, чтобы не пропустить следующие выпуски. Ну а я с вами прощаюсь, ведущий канала Камин Дом Масис. Камин Дом. Здесь говорят правду о каминах.